тургенем например ну вот эти книги вот вот э, вот эти вот у тебя есть все ценники на скринах вот здесь вот 100, эти там плюс-минус 250 300 там 150 это уже такой процесс ну, кстати вот этих я не вижу там все цены 200 300 гривен вот эти я вынес. ну да 50 300 вот 150 ну я не вижу здесь цен, 800 там, и так далее. Какие-то цены, Юра. Ну, ну где-то цены. Вот история западной литературы. 650. 650. 950 три помни. Тысяча ставишь. Я ж проторговаться не хочу. Ну, вот, Державный музей Украины. Это где? Какая-то. Вот она. 650. Ну ее можно даже дорого. Украинская старовины. Вот это, наверное, большая? Нет. Или вот это нижняя. Музей русского искусства. Нет, вот это. русский И народный вот костюм. Шевченко. Шевченко, вот эти две книги 450 гривен стояли. Вот Старый, цены. да? Да. Uh -huh. Потом Михалков вот это 400 гривен uh -huh. стоял. Днепропетровск 300 гривен. Вот uh -huh. он. Вот Днепропетров. Вот это вот Москальская часть. 350.